Ребята, привет всем! Начинаю снимать продолжение ролика «Токарный станок по дереву своими руками». Это будет вторая часть. В ней я буду делать переднюю бабку и заднюю бабку. Я долго определялся с вопросом, какой двигатель применить. И решил я остановиться на электродвигателе стиральной машины современной. ВАТ-300 у меня такой вот нашелся. Почему? Потому что все-таки этот токарный станок будет не наземный, а более-менее такой мобильный, ну, скажем так, балконный вариант. В общем, небольшой токарный станок. Передняя бабка, значит, подшипники. Я решил воспользоваться ступицей от мотоцикла «Урал». То есть я спицы удалил. Здесь у нас два конических подшипника у нас есть. Вот. У нас здесь есть даже сальник. То есть опилки, стружки не будут попадать в подшипники. Смазочку заложим как бы. И все. Здесь у нас металл, в отличие от ступицы мотоцикла Днепр. Там силумин или алюминий какой-то. Здесь у нас сталь. То есть мы можем его надежно, крепко приварить, закрепить на болты и всякое такое. Сейчас я, надеюсь, вам видно будет, я срублю зубилом или болгаркой, удалю вот эти заклепки. Извиняюсь. Или с этой стороны. Вот. И, собственно, оставлю подшипниковую часть для дальнейшего использования в стойке передней бабки. Вот. Сюда будет входить ось. Ось я мог бы использовать от самого мотоцикла. Есть такое у меня в наличии. Вот. Но решил идти к токарю и заказывать, точить, так как мне будет и на заднюю надо будет точить вал, и на переднюю. В общем, собственно, сейчас приступаем к обрезанию шпилек и подготовке вот этой части подшипниковой. Это будет наша передняя бабка. А сейчас пока я выключусь. Съемки продолжаются. Делаем токарный станок по дереву. Сейчас покажу я, что у меня получилось из ступицы мотоцикла «Урал». И сейчас это была передняя как бы бабка. Сейчас покажу, что у нас на заднюю бабку. То есть вот такой ролик. Мы его приварим. И эта часть у нас будет крутиться. То есть мы будем этой частью поджимать дерево. Так, вот здесь я уже швеллерок взял. И мелком разметил. Электродиком отверстие прорежем, потом обработаем напильничком круглым, и у нас получится на заднюю бабку, ну, естественно, разрежем, и на переднюю бабку. Вот приступаем к работе электросваркой сейчас. Поставил камеру поближе. Вот что у нас получилось. Маленький ролик. Задняя бабка. Вообще нормально все. Передний узел шарикоподшипниковый немножко не заходит. Здесь вот кромка заусеницы. Надо будет срезать. Ну и, естественно, сейчас обрабатываем болгарочкой. С той стороны сопельки убираем. Разрезаем пополам и будем монтировать на станинку. Сейчас, как вы понимаете, выключаемся. Так, ребята, вот что у нас получилось с передней бабкой. То есть это вот наша ступица от мотоцикла «Урал». Здесь
будет временно пока, я думаю, на болтах, а может быть и постоянно. Почему? Потому что, быть может, придется центровать как-то. А там шайбочки подложим и как бы это сделаем. Высота у нас еще не определена какая. Почему? Потому что еще мы это не решили. Так, по поводу теперь задней бабки. Задняя бабка, это у нас, вот мы отрезали. То есть вот он ролик этот обваривается по кругу. И у нас, сейчас положим, будем думать, как прикрепить к нашей вот этой площадке, чтобы она у нас ездила и поджимала заготовку деревянную. Только, естественно, в эту сторону. В общем, выключаемся и думаем, как это все сделать. Так, вот что мы придумали по поводу передвижения задней бабки. Пластинку мы эту обрезали, которая на этом шкворне висит. Она у нас так одевается. Что мы придумали? Мы вырезали две пластинки, которые в пазах здесь по размерчику. И мы что сделаем? Мы возьмем пластину и приварим одну здесь, а другую пластину здесь. И при перемещении по станинке у нас вот этого люфта углового, или как сказать, радиального, у нас не будет. То есть у нас строго будет ездить. Так, и еще что хотел сказать. Еще хотел сказать, что вполне возможно, что мы из такого же металла приварим еще и вот так. То есть, чтобы у нас салазки вот эти вот, станинка не разъезжалась. Как бы, хоть какое-то усиление было. Но это мы еще подумаем. Теперь отрежем болгарочкой ровно по высоте и вот таким вот образом приварим. Вернее, вот так вот. Вот так вот приварим. Может быть, здесь еще уголочек сделаем, чтобы упорчик был хороший. Ну, и гайкой, естественно, будет на шкворне зажиматься. Так как практически все к сборке у меня готово, в том плане, что переднюю бабку не надо уже приваривать. Если кто подскажет, как сделать соосность, буду очень рад. На этом вы меня извините, ролик я закончу. Послушаю, может быть, кто подсказочку сделает. У меня как бы вот в этом загвоздка, как отцентровать. То есть, если я здесь сделаю, оно потом уедет сюда, как вот, чтобы оно по всей длине наши центра совпадали. На этом, ребята, ролик я на сегодня закончу. Всем удачи, до свидания. Кому интересно продолжение, смотрите, станочек я сделаю.